Собственно, с итогов с общекомандной таблицы спортивных игр народов республики. Итак, первая группа, дорогие друзья. На первом месте Мегина Кангаласский улус, 31 очко в его активе. На второй позиции город Якутск, у него 34,5 балла. На третьей позиции Хангаласский улус, 77 очков. На четвертой позиции Вилюйский улус, 79 баллов. На пятой строке таблицы Нюрбинский район, 87,5 очков. На шестой позиции Северо-Восточный федеральный университет, 107 очков. На седьмой позиции Ленский район, 210 пунктов. С таким же количеством баллов на восьмой строке у нас соревнования завершили представители Мирнинского района. На девятой строке Нюрнгринский район, в активе которого 212 баллов. И замыкает таблицу Алданский район, в активе которого 364 балла. А мы напомним, что в этих играх приняли участие 1850 спортсменов из 39 команд. И далее результаты второй группы. Лидирует Чурапчинский улус, 34 балла. На втором месте Верхневилюйский улус, 57 очков. И замыкает тройку лидеров Намский улус, 66 очков. На 1 очко им уступила команда Татинского улуса, 67 баллов. На пятом Сунтарский улус, на шестом Усть-Алданский улус, 71 очко. На седьмом месте Амгинский улус с 85 баллами. На восьмом месте Алекминский улус, 128 очков. Команда студентов заняла 9 место. И команда Арктического агротехнологического университета замыкает вторую группу спортсменов. У нее 173 очка. Ну что ж, а мы давайте приступим к результатам третьей группы. Возглавила таблицу команда Горного Улуса, на счету которого 44 балла. На второй позиции Кобяйский Улус, 72 очка. На тройку лидеров замкнула сборная Верхоянского Улуса, в активе которой 114 очков. На пятой позиции, на четвертой позиции Томпонский Улус, 118 баллов. На пятой строке Аймеконский Улус, 133 очка. Такое же количество баллов у Среднеколымского Улуса, который расположился строчкой ниже. Ну а на седьмой позиции соревнования завершили спортсмены из Усть-Майского Улуса. В их активе 230 очков. На восьмой строке городской округ Жатай. У него 268 пунктов. И мы видим то, что у команды Горного Улуса, а вернее у второй команды Горного Улуса 97 очков. И у нас стоит прочерк, да, вместе, потому что данная команда выступала вне зачета. И так далее. Результаты четвертой группы улусов. На первом месте Анабарский улус, 80 баллов. На втором Оленёкский улус, 94 очка. На третьем месте Момский улус, столько же баллов, 94. На четвертом Жиганский, 98 баллов. На пятом месте Абыйский улус, 125 очков. 128 у Устьянского улуса, 6 очков. Эвено-Бытантайский улус, 132 очка. На седьмом месте Аллайховский улус, 135. Восьмое место. И 135 очков у Булунского улуса. Они на 9 месте. На 10-м Верхнеколымский улус. И замыкает таблицу Нижнеколымский улус, 193 балла. Ну что ж, таковы результаты наших соревнований, да, таковы результаты 5 зрелищных, масштабных и просто завораживающих соревновательных дней наших комплексных соревнований. Как мы уже говорили, да, у всего есть начало и у всего есть, конечно же, конец. Мы открывали наши соревнования на этом стадионе и на этом же стадионе, на этой арене, на красавце стадионе Чепчал. Мы будем подводить итоги и, собственно, закрывать наши соревнования. Мы увидим спуск флага и, конечно же, как у нас погаснет огонь 21-й спартакиады. А мы напоминаем, что соревновались спортсмены по 11 видам. Это был масс-рестлинг, хапсагай, якутские прыжки, национальное многоборье, северное многоборье, стрельба из традиционного якутского лука, пулевая стрельба, гиревой спорт, национальные настольные игры, легкая атлетика и конные скачки. 1850 спортсменов нам подарили незабываемых 5 дней праздника спорта. Всего в Бердигистях Горного Улуса приехали 39 команд. Были небольшие ограничения по количеству, по понятным причинам. Но это никак не умалило эффект от того, что люди получили удовольствие
от праздника спорта. Да, действительно, перед началом церемонии закрытия мы можем с уверенностью сказать, что наш праздник спорта, наша Якутская Олимпиада прошла на высоком организационном и, конечно, спортивном уровне. Ну, мы говорим о числах, да, вот 1850 спортсменов из 39 команд на протяжении 5 соревновательных дней разыграли 174 комплекта наград. Действительно, в любом случае у нас нет проигравших. Все участники игр Манчары, они победители. А на стадионе Чепчал включили музыку. Начинается торжественная часть церемонии закрытия 21-й спартакиады игры Манчары в Горном Улусе. У нас соревнования проходили параллельно на нескольких объектах, которые были подготовлены специально к проведению игр Манчары. И, собственно, в частности, этот стадион Чепчал настоящий красавец, который включает в себя трибуны, вмещающие 4000 зрителей. В селе Бердигистяк. Олок қаннықда күчіме қайдариттен толлу баққа. Жаны ардақ жарық, күлімек түгене, ырасана туолутун. Күстәқтер, бұғидар, сымсалар түхілгелері. Дәржігестәққа түстенне. Чыпчал түхілгетігер, саңа чыпчаллар, атаннылар. Мы расстаемся с играми Манчары до 2025 года. 4 года пролетят незаметно. За это время подрастет новое поколение спортсменов. Чепчал, энергичная музыка, под которой у нас выступает ансамбль «Кыталык». Заряжают они присутствующих зрителей, участников соревнований энергией спорта, энергией радости. И мы в скором времени приступим к подведению итогов и вообще будем закрывать наши игры. Ну, спешим сообщить, что следующая спартакиада по национальным видам спорта игры Манчары пройдет в Татинском Улусе в 2025 году. Но если говорить о новых объектах, то к этой спартакиаде в Бердигистяхе было много строек. Построен многофункциональный спортивный зал, стадион с трибуной на 1000 мест, из которого мы видим эту торжественную церемонию. Универсальный стрелковый комплекс с интернатом на 50 мест. И также была проведена реконструкция ипподрома. Много спортивных объектов, и не только спортивных. Вообще Бердигистях очень здорово подготовился к этим играм. Были предусмотрены все моменты. То есть и расселили всех участников, и все условия были, конечно, на самом высоком уровне. Ну что ж, мы видим стадион Чепчал с высоты птичьего полета. Стадион очень большой, комфортный. И мы видим то, что стадион имеет совершенно новое искусственное покрытие для игры в футбол. Но я думаю, вот сегодня у нас в Бердигистяхе завершается один спортивный праздник. И сегодня мы также знаем, что в Лондоне на стадионе Уэмбли будут подведены итоги другого масштабного события в мире спорта. Это, конечно же, финал чемпионата Европы. Ну, я думаю, любители спорта сегодня попрощаются сначала с 21-й спартакиадой, и потом, конечно, мы приступим к собственно, чемпионат Европы. А мы видим, что на стадион заходят талисманы этой спартакиады. Приветствуют всех гостей, телезрителей. Это у нас лось, бизон и цветок кырсада. Я думаю, наши телезрители, которые смотрели торжественную церемонию открытия игр, прекрасно помнят, да, что наши талисманы этих игр сначала приветствовали всех, да, а потом они же вот выводят парад участников для церемонии закрытия. Первыми заходит на стадион команда судей. Да. Люди, которые на протяжении всех этих 5 соревновательных дней обслуживали состязания. И далее заходят команды лучшие спортсмены спартакиады. Каждый несет свой флаг.
у каждого своя уникальная форма. Да, для любого спортсмена, да, конечно же, большая честь представлять свой район, свой город, свое учебное заведение на столь масштабных и важных соревнованиях. Ведь мы прекрасно знаем, что данные соревнования проводятся раз в 4 года. И не зря ведь игры Манчары называют Якутской Олимпиадой. Ведь действительно это очень высокий уровень, и каждый спортсмен мечтает подняться на пьедестал почета, а лучше на высшую ступень пьедестала почета, нося форму своего района, города или вуза. Мы видим, как команды проходят перед трибунами стадиона Чепчал, приветствуют друг друга, приветствуют всех участников и приветствуют вас, дорогие телезрители. Сегодня мы станем свидетелями очень яркого закрытия. Я думаю, все прекрасно помнят, какое масштабное открытие у нас было. Уверен, что закрытие тоже получится очень и очень красочным. Эта спартакиада открыла новые имена, звезды спорта тут тоже присутствовали. И сегодня, конечно же, будут еще раз названы, и чествовать мы будем лучших из лучших. Также на этих играх были установлены рекорды. Да, ряд рекордов были, конечно же, у нас ряд рекордов был поставлен. Ну, если вот говорить, да, рекордов, собственно, у нас в гиревом спорте по прыжкам через нарты у нас отличились спортсмены. Ну и, конечно же, в легкой атлетике. Много рекордов и много побед, дорогие друзья. Собственно, в этом и суть состязаний, да, когда спортсмен стремится к наилучшему результату, чтобы с честью представить свой район. Но мы видим, что спортсмены выходят с медалями. Смотрите, какие красивые медали подготовили организаторы. Напоминаем, что было разыграно 174 комплекта медалей. Автор Диана Байшева. Ну и видим то, что у некоторых спортсменов по 3 медали. Да, большой куш. Самым результативным тренером был назван Альберт Иванов из Чурапчинского улуса. Большое количество его воспитанников получили медали. Вот эти красивые, где каждое звено имеет свой смысл. Но все выполнено, конечно же, в национальном стиле. Все-таки у нас спартакиада по национальным видам спорта. На протяжении всех 5 соревновательных дней, дорогие друзья, с утра и вплоть до вечера у нас проходили состязания по 11 видам спорта на разных объектах параллельно. И наша телевизионная группа, дорогие друзья, национальной вещательной компании «Саха», конечно же, транслировала все состязания в прямом эфире на телеканалах НВК «Саха», Якутия-24 и на телеканале «Мамон». Но если вы что-то пропустили, у вас есть возможность перемотать и посмотреть это на YouTube-канале нашей компании НВК Саха, и также скачать на свой гаджет приложение НВК Саха. Там все выпуски ежедневно выходили дневники и, конечно же, трансляции со спортивных объектов. Также, конечно, информация оперативно подавалась через социальные сети, дорогие друзья, на официальных страницах нашей телекомпании. Ну, я говорю о том, что с утра до вечера наша телевизионная группа работала также вместе со спортсменами. Да, я думаю, наши коллеги тоже, как спортсмены, конечно же, серьезно готовились к этим играм Манчары. Они тоже получили опыт. И я напомню, что на этих играх специально для вас, наши дорогие телезрители, работала группа в составе 100 сотрудников национальной вещательной компании «Саха». Ну что ж, спортсмены с утра до вечера у нас состязались, и каждый день у нас проходила церемония награждения в Бердигостяхе, ну, по традиции, да, игры Манчары. То есть у нас награждение, вручение медалей, наградной атрибутики проходит не по завершению вот одного вида, да, а вот именно вечером, да, могут любители спорта чествовать, да, вот официально, торжественно вручаются медали. Ну и сегодня мы чествуем все команды, всех участников, победителей и призеров 21-й по счету спартакиады по национальным видам спорта игры Манчары, дорогие друзья. Продолжается у нас парад участников, и в скором времени у нас наступит время для
ну, официальной части, конечно же, будут у нас подведены итоги. Мы услышим представителей руководства, спортивного руководства республики. Мы видим огонь, главный символ нашей спартакиады, игры Манчары, который горел безостановочно на протяжении всех этих 5 дней и освещал весь поселок Драгигистях, Горного Улуса. Все жители и гости, конечно же, пришли, могли увидеть и насладиться им. Напомним, что его зажег на церемонии открытия именитый спортсмен. Да, у нас братья Кантоевы открывали, да, и закрывали эту эстафету огня. Кстати, 20-летие их триумфа в этом году. Но у нас начинается торжественная церемония закрытия игр, дорогие друзья. И, как мы говорили, организаторы подготовили для нас очень красочное и масштабное действие. И прямо сейчас мы услышим речь главного судьи спартакиады, судьи всероссийской категории, заслуженного работника физической культуры и спорта Семена Говорова. Спортсмены, судьи, жители и гости Горного Улуса. На 21-й спартакиаде по национальным видам спорта игры Манчары приняло участие 1568 спортсменов из 40 команд. Задействовано 250 судей. По 11 видам спорта разыграно 191 комплектов медалей. На спартакиаде установлены 4 рекорда Республики Саха-Якутия. Олесова Валерия, Хангаласский Улус. По якутским прыжкам кылы среди девушек с результатом 25 метров 36 сантиметров. Санникова Антонина, Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кирилловича Амосова. По северному многоборью в дисциплине метания топора на дальность. Среди женщин с результатом 99 метров 36 сантиметров. Сафронов Георгий, Аймаконский Улус. По северному многоборью в дисциплине прыжки через нарты. Среди юношей с результатом 720 нарт. Борисова Валентина, Верхневалюйский Улус. По северному многоборью в дисциплине прыжки через нарты среди женщин с результатом 331 нарт. Разрешите огласить общекомандный итог 21-й спартакиады по национальным видам спорта игры Манчары. В 4-й группе 11 место заняла команда Нижнеколымского Улуса. 10 место заняла команда Верхнеколымского Улуса. На 9 месте команда Булунского Улуса. 8 место Аллаиховский Улус. 7 место Эвено-Батантайский Улус. 6 место Ущьянский Улус. 5 место Абыйский Улус. 4 место Жиганский Улус. 3 место заняла команда Момского Улуса. 2 место команда Ленёкского Улуса. 1 место заняла команда Анабарского Улуса. В 3 группе 8 место заняла команда поселка Жадай. На 7 месте Учмайский Улус. На 6 месте Среднеколымский Улус. На 5 месте Аймаконский Улус. На 4 месте Тампонский район. 3 место заняла команда Верхоянского района. На 2 месте команда Кобяйского Улуса. И 1 место заняла команда Горного Улуса. Во 2 группе 10 место заняла команда Агротехнологического университета. На 9 месте команда Саха студенческого спортивного союза. На 8 месте Алекминский район. На 7 месте Амгинский район. На 6 месте Ушалданский Улус. 5 место Сунтарский Улус.
4 место Татинский улус. И 3 место заняла команда Намского улуса. На 2-м месте команда Верхневлюйского улуса. 1 место заняла команда Чурапчинского улуса. В первой группе 10 место заняла команда Алданского района. На 9-м месте Нерюнгринский район. 8 место Мирнинский район. 7 место Ленский район. 6 место команда Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Мосова. 5 место Нюрбинский район. 4 место Вилюйский улус. 3 место Хангаласский улус. 2 место город Якутск. И 1 место Мегане-Кангаласский улус. От имени всех судей выражаем огромную благодарность за теплый прием жителям Горного района. Рапорт сдан. Ну что ж, услышали мы выступление, да, главного судьи нашей спартакиады Семена Говорова. Озвучил он итоги соревнований. Ну и, конечно, в конце, да, поблагодарил всех жителей Горного улуса за гостеприимство. Ну а сейчас у нас на сцену приглашаются представители организаторы физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Иннокентий Юрьевич Григорьев. Людьми тоже будут Глава подводить муниципального района Горный Ну что ж, на сцену у нас приглашаются председатель организационного комитета по подготовке и проведению игр Манчары Сергей Местников. Также министр по физической культуре и спорту Республики Иннокентий Григорьев, глава Горного улуса Никита Викторович Андреев и президент Ассоциации национальных видов спорта и игр народов Якутии Сахада Спорт Александр Кимянь. Ну и первым выступит у нас председатель оргкомитета игр Манчары, заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия Сергей Местников. Заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия Сергею Васильевичу Местникову. Күнді сақабыртсерін барлық тақтыра. Әйгіне сүрбе беріс түгірін ұтылы Саха национальный көрінерігер Манчары 10 юлра спартакиада сетихилятық түміктен бітінен идейдің істендік ағардалибін. Уважаемые участники и гости, судьи и спортсмены, от имени правительства Республики Саха-Якутия и Организационного комитета разрешите поздравить вас с успешным проведением 21-й спартакиады по национальным видам спорта игры Манчары в Селебердигестях Горного улуса. Спортивные игры обладают объединяющей силой и, главное, является основой на будущее развитие. Спартакиада по национальным видам спорта позволяет народам Якутии сохранять культуру и традиции. Они объединяют нас вокруг одной общей цели – идеи спорта, физкультуры, силы, красоты, таланта и ума. Конечно, кроме этого, спортивные игры дают мощный толчок в социально-экономическом развитии района, на территории которых они проходят. Я хотел бы выразить искренние слова благодарности нашим спортсменам, которые подарили нам праздник спорта. Они показали нам красоту побед. Мы стали свидетелями ярких побед. Мы увидели своими глазами стремление к победе, характер, ум, талант всех наших спортсменов. Огромные слова благодарности ко всем организаторам, которые готовили
проведения игр Манчары. Работникам медицинской службы, волонтерам, судьям и тренерам, которые днем и ночью, не считаясь с личным временем, проводили подготовку и проведение игр Манчары. Конечно, особая признательность, искренние слова благодарности мы говорим жителям Горного района, которые объединились вокруг идеи проведения игр Манчары в селе Бердигестях, вокруг главы муниципального района Горный Улус Никиты Викторовича Андреева. Именно благодаря вам, несмотря на все ограничения, которые направлены прежде всего на сохранение жизни и здоровья наших граждан, спартакиада по национальным видам спорта игры Манчары состоялись в полном объеме. И, несомненно, они войдут в историю спортивных игр как самые яркие игры в истории. Ыдыктавыллах горный лугун улақтақтыра, ыдыктавыллах өлжеттар, спортсменнар, сақавыт сірін бұқавары улақтақтыра, әхегіне өссі түгіл, шүрбе вирис түгілін ұтылы бұд. Саха национальный көрінергер Манчары ойнута спартакиада сетегіләқтік түміктемітінен иті естің әғарда сақавыт сірін сайдытын тұғығар ұруй! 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 Слово предоставляется главе муниципального района Горный Улус Никите Викторовичу Андрееву. Предоставляется главе Горного Улуса Никите Андрееву. Этиктабыллах Сақабыт-Сирин Илдархана Айсен Сергеевич Николаев. Күнді республика Манчары ойнутун оргкомитета Этиктабыллах бүгінгі тәрәхін күттілақтара Горны Улуғын жона әргеті. Әхігіне барағытын Горны Улуғығар сүрбе бейріс үйеға, сүрбе бейріс сылға, сүрбе бейріс Манчары ойнута сетихіляқтық түміктемітінен Горны Улуғын жағалтатын тұз бәм апыттан идетік істеннік ағат дәдербен көңіллән. Бұ күннер ұстата хүрдәқ ұстық қанныгара түгенге ғырахан түгеннер тосқой бұттырын, тоғыллар, қарғыстар балларын бейгі бары түмсүйләқтік бір сананнан барытын ахаммыт күн бүгін Манчары ойнута Бердигестаққа сетихіләқтік түміктеннеден үйірі қайын көте қайын. Бұ түгенге мен мақтанықпын бағарабын. Бұ ойнуыны ұйтарға төхе дағаны ұстық жаңсық ғырыта тұрбытын үрдіне. Қас бірді командалар ұлыстар көмелерінен, вакцинацияны ұлбыттарынан, ұлыспыт олақтауқтырын үгіс өтті. Бұ ғырыттан бұхыны ұлбыттарынан Республикабыт Илдархана Айсен Сергеевич ұстық бұхарыны ұлынан бұ ойнуыны ұйтылы бұтынан мақтаны қайын. Инникетен қас бірді сақасырын олақтауқтырын бұ манна ұйтылы бұт кең далағын ақтарайын сатанын сөбін бейге бары күяқта құрдық вакцинанын лақпытына, бұхынын лақпытына ұрыққы кәмнәғі тәрәхінлерге кирияқ бітін сөпі біттен өйді білге бігетек кирдеден әтеқпен бағарабын. Онын түгеннен тоғынан барығытын бұ қамсы керіттен вакцинаны бұхынылынден ұңырабын. Күнді Сергей Васильевич
Иннокентий Юрьевич, Тыктавыллах, Сахада спорт ветераннара Александр Николаевич, Түгеннен тоғынан әгінен сірейден қас бірді Республика Оргкомитетін, Рабочий комиссиятын үләхеттерігер, Республика халықтатығар, правительствотығар, дірің мақталбытын, горны жонын әргетін атыттан дердербін көңіллән. Бұ түгенге білен тұрар, бейгі бұ тәрәхіні ұйтасы жар жон сәрге жағалта үләхеттері қас бірді горны ұлығын ұлақта оқтырығар, нәхілектер ұяларығар, нәхілек жағалталарығар, главаларығар, күн бүгін бағары күтті оқсуы жар бір дөдулақтар бұтығар. Бары күтігар, бұ оңуыны ұйтар бұтығар, күз көме бол бұ күтігар. Барға мақталтырлар бұн тедер бен көңіллән. Бұ оңу бұд, ұлыс бұд тәрілі біте, тоғынсылығар анаммыта. Оны тәңінен, бейге кен тұттар бір дөдулақтар бұд. Братты Герман, онна Александр Контоевтар. Сүйірбесі ланырат түгер, София Коракка, андойду чемпионатығар. Үрігей, көйіні білет әбіттерін, бейге күн бүгін, бұ оңуға честех, бочоттоқ тұстақ біттемін. Александр Контоевы, бұйылғы манчары оңутын, ағаяқ часанырат түгер, манна чемпион үрдік атын ұлбытынан әғірделен тұран, бұл сен ағаңырар бұн көңіллән. Бары бәкке білерге күрдік. Герман Степанович Контоев, Александр Степанович Контоев, оны тегенен Станислав Степанович Контоев. Бары андойду чемпионнары, горнайдар, мағырастар, хақа өтчаттара. Бүгін манна сынаға олар, кенелер, түріппіттірі, Варвара Осиповна, онна Степан Степанович Контоевтар, ағарделен бері қайын. Контоевтарға ұруй! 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 Үтекеһеннен күнді Сергей Васильевич, Александр Николаевич, Иннокентий Юрьевич, Горнай аға бағылығы Никита Викторович, Үрбе Бирис, Манчары, Онюларын, Тірәхінің қыттылақтыра, бары спортсменлар, судьялар, тренердер, бір дойдулақтырым, барығытер, ағарда болуын, ұруй ақал болуын. Онна бұл дойдым олықтақтырын атыттан барығытер, барға мақтал, кәлән өлжіттағы күтер, бейгі дойды бұтыр, бұл хүлбе бейріс үйеға, хүлбе бейріс сылға, хүлбе бейріс манчары, онюлара сетейлі ақтық, әтәңе түміктенен әреттен әйгітіне әйеға барға мақталбын тіредебін. Онна бұл өріләқ, дойды бұтыр өріләқ түгені туғанамын. Бұл сынаға үңірекпін бағарабын бір горнайдар кен тұттар бұрапытын. Сақа әрін мұның ғобориятер әлбақты күлләқ чемпионын андойду кубок мира Россия қағайының мастарды етігар. Дігін анютын, бұйылғы дігін анютын үс призерын үс көріңе көйлағын Дулстанна кебисіне бұрапытын. Кенене бұл өріләқ түгеннен кіратық жона сәргеті табарыстара көрін тұрдақтарына чести бітер көңілләң.
Жолуска бары үшігейі бағаран туран бірақ пытыгар өсі да ұлыскун күйігінен үйерді тұр, білікті тұр ден ол бірі тұттары бұтын көңіллән кені ұбайдарын земляктарын атыттан аға бағылық бұт Никита Викторович атыттан онна бей семья контойыптар атарыттан бұл суперприз УАЗ Патриот самой максимальной комплектации Брапыт Осип Михайлов чемпион России туттарар күлігін туттарар бар көңілләр. За вклад в развитие национальных видов спорта Республики Саха-Якутия специальный приз «Автомобиль УАЗ Патриот» вручается мастеру спорта международного класса по масс-рестлингу, мастеру спорта республики по национальному многоборью, призеру игр Дыгына, рекордсмену по перетаскиванию камня Джулустану Наговицыну. Күнді бүгінгі тәрәхін кітілақтыра бұғынюлар арылытығар бары көрбі күтін көрдік. Қағанда сақа әрігер болбатақ түбәлті болбыта. О көрдік Россия спортын министрі Олег Матицын. Оны тегенен Олимпийский президент, Олимпийский комитет президента Станислав Поздняков. Горный улуғар, бердестех, бөхілігер кәләннер, манчары ұнютын арыдылар, спорт, норма жизни, федеральный проекты сағылатылар. Бұл исторический түгенге бігі бары чуғассыджан, телевизорныңы, куяр сетімінніңі бары көрен істен, сәрген, Инникітін сақабыт сірін национальны көріңнері өссі үрдік чыпталарға бағардар сатаннағына Олимпиадаға керектереден бары түмсен сомағылығын саны қайың алғыс бұдын үйді қайың демін әгінің рабын. Бұл онюлар ұтылаларғар сақалы серінен бейгі Әдей дораны күтті әлбәқтік хүбілесті бет, кіне алғығынан айылғабыт, барыта, хөпті бәхінлерін туран бер бетігер, дірің үтікті бұл бұдын, онна мақтал бұдын терді бет. Күнді горны ұлығын жона әргеті, сақасырын олықта оқтыра, бүгінгі манчары өнютын күттіла ақтыра, Әйеқа бұрығытығар, тұйгын дұровияны, сетихini, қас бірді жеғіт, Аллаха ота қағандағаны ұмылы батын, жеғіт еге мәлжетін, оға сақатынан толын, сақалар әлбі тұроқайын, сайда тұроқайын, көгіра, баятая тұроқайын демен, үңірабын. Жоллақ болын. Начинаем торжественную церемонию награждения
победителей и призеров. Ну что ж, дорогие друзья, сейчас мы приступаем к самой приятной части, да, любых соревнований. Не только для самих спортсменов, но и, конечно же, для болельщиков, для зрителей, для любителей спорта. Сейчас мы будем чествовать победителей и призеров спартакиады по национальным видам спорта игры «Манчары». У нас на сцене располагается пьедестал почета, на который в скором времени взойдут лучшие спортсмены наших комплексных соревнований. На третью ступень пьедестала почета приглашается команда Момского улуса. Это у нас 4-я группа. И мы увидим, как представители Момского улуса направляются к центру нашей сцены. Ну и сейчас уже они поднимаются на 3-ю ступень пьедестала почета. Вручается им вся наградная атрибутика. Видим, какой красивый кубок с изображением всех талисманов игр. И все. Награды, медали, кубок вручает им глава Горного улуса Никита Андреев. Команда Оленёкского района сейчас поднимается на сцену. Заняла она 2-е место в 4-й группе. Дорогие друзья, они также получают от главы Горного улуса наградную атрибутику. Ну и сейчас, конечно, мы будем приветствовать и чествовать победителей 4-й группы. Лидеры 4-й группы команда Анабарского улуса. 80 очков в их активе. Выходят представители команды, спортсмены. И, конечно же, занимают свое заслуженное место на пьедестале почета. 1-е место. Поздравляем мы представителей команды Анабарского улуса, тренерский штаб этой сборной, ну и всех жителей этого улуса с этой победой на 21-й спартакиаде по национальным видам спорта игры «Манчары», дорогие друзья. Поздравляем мы также и призеров. Да и вообще мы поздравляем всех участников, как мы уже говорили, да, в начале нашей трансляции. На этой спартакиаде нет проигравших. Все победители. Ну что ж, тройка лидеров 4-й группы на ваших телеэкранах, дорогие друзья. Получили они заслуженные сертификаты, дипломы и кубок. Еще раз пробежимся по тройке лидеров 4-й группы. На 3-м месте Момский улус, на 2-й позиции Оленёкский улус и на высшей ступени пьедестала почета наших соревнований представители сборной команды Анабарского улуса. Еще раз поздравляем победителя и призеров. Спорта игры «Манчары». Награждение проводит президент Ассоциации национальных видов спорта и игр народов Якутии «Сахаада Спорт» Александр Николаевич Ким-Кимен. В общекомандном зачете в 3-й группе. Церемонии награждения 3-й группы. И сейчас на сцену поднимутся спортсмены, представляющие Верхоянский улус, дорогие друзья. Верхоянский улус
занял третье место в этой группе, набрав по итогам 5 соревновательных дней 114 очков. Еще раз поздравляем спортсменов и тренерский штаб. Конечно же, ведь любой успех спортсмена, он напрямую связан с работой тренеров. Второе место команда Кобяйского улуса. Серебро 21-й спартакиады игры Манчары у спортсменов из Кобяйского улуса в третьей группе. Кобяйский улус завершил эти соревнования на второй позиции третьей группы, набрав 72 очка. Если говорить отдельно по видам, то они заняли по якутским прыжкам второе место и также второе место по национальному многоборью. Ну и сейчас, я уверен, будут овации на стадионе Чукчал. На высшую ступень пьедестала почета 21-й спартакиады по национальным видам спорта игры Манчары приглашается команда хозяев соревнований. Дорогие друзья, перед вами сейчас выйдет сборная команда Горного Улуса. Победители третьей группы. Лучшие из лучших. Спортсмены сборной Горного Улуса на домашних соревнованиях за эти 5 соревновательных дней записали в свой актив 44 очка. Но мы знаем то, что на правах хозяев соревнований, да, вот Горный Улус выставил 2 команды. И вот первая из которых, да, ну, в протоколе у нас идет Горный Улус 1, Горный Улус 2. И основная команда, ни в коем случае не хочу обидеть и участников второй группы, а второй команды, ну, сборная команда Горного Улуса. Победители третьей группы. Ну, Горный Улус 2, кстати, вообще очень хорошо выступил, да, в их активе 97 очков. Но мы еще раз отмечаем важный момент, то, что вторая команда Горного Улуса выступала вне зачета. Ну, то есть 2 команды выступили очень-очень прилично. И давайте мы сейчас еще раз пробежимся по тройке лидеров третьей группы. На третьем месте Верхоянский Улус 114 очков. На второй позиции Кобяйский Улус 72 балла. И победители этой группы Горный Улус 44 очка. Мы поздравляем всех спортсменов. И прямо сейчас мы начинаем церемонию награждения второй группы. Сертификаты, грамоты и, конечно же, кубок будет вручать лидерам этой группы министр по физической культуре и спорту Республики Иннокентий Григорьев. На третье место поднимается Намский Улус. Спортсмены Намского Улуса завершили данные соревнования, набрав 66 очков. Но мы видим, как представители намской команды выходят на третью ступень пьедестала. И сейчас они получат награды, дипломы и кубок из рук министра по физической культуре и спорту нашего региона Иннокентия Григорьева. Отмечаем, да, то, что действительно очень хорошо подготовились организаторы. Они вот подготовили такие вот красивые медали, кубок. Все выполнено, конечно же, в национальном стиле. Второе место, дорогие друзья, на ваших экранах. На пьедестал почета поднимается Верхневилюйский Улус. 57 очков в активе команды. Верхневилюйский Улус, кстати, принимал предыдущие игры Манчары. И вот команда этого Улуса у нас заняла второе
место во второй группе. 57, да, 57 пунктов в их активе. Ну и, собственно, победители. Триумфаторы Да. этой группы — это команда Чурапчинского улуса. 34 очка. Отметим, что с хорошим запасом, да, они возглавили эту группу. Если уже у Намского улуса 66 очков, у Верхневилюйского улуса 57 баллов, то у Чурапчинского улуса 34 балла. Ну и победители второй группы поднимаются на сцену, и сейчас они взойдут на высшую ступень пьедестала. 11 видов спорта были представлены в программе игр Манчары. И на протяжении 5 соревновательных дней все команды состязались. В своей группе лидировали в стрельбе из лука и в конных скачках Чурапчинский улус. Но если говорить про команды, которые не попали в тройку лидеров, то на 4-й позиции Татинский улус, на 5-м месте Сунтарский, на 6-й позиции Усть-Алданский, на 7-й строке Амгинский улус, на 8-й позиции Алекминский улус, на 9-й позиции команда Спортивного союза студентов, и замкнула таблицу второй группы сборная Агато. Начинается церемония награждения первой группы. Но мы идем далее. И мы потихонечку дошли до первой группы, дорогие друзья. И сейчас победители этой группы, победители и призеры этой группы также выйдут на сцену и получат медали, ну, дипломы, сертификаты и, конечно же, кубок. А вручать наградную атрибутику будет у нас председатель организационного комитета по подготовке и проведению 21-й по счету спартакиады по национальным видам спорта игры Манчары, заместитель председателя правительства республики Сергей Местников. Ну и по традиции начинаем с 3-й позиции. И у нас 3-е место в первой группе заняли представители Хангаласского улуса. 77 очков на их счету по итогам 5 соревновательных дней. Поздравляем спортсменов, представителей тренерского штаба, представителей медперсонала, всех болельщиков, земляков команды Хангаласского улуса. Ну и сейчас на вторую ступень пьедестала почета взойдут представители сборной команды города Якутска. Выходит команда на сцену. Отметим, что в их активе 34,5 балла. Немногим, да, уступили лидеру представители столицы нашей республики. Вот мы не зря отмечаем, да, то, что у нас все эти дни были действительно напряженные, очень зрелищные, потому что это комплексное соревнование в каждом виде спорта. Даже если ты идешь в группе отстающих, да, в группе аутсайдеров, все равно надо биться изо всех сил, ведь даже если ты, допустим, займешь не 10-е, а 9-е место, это может сказаться на главных итогах. Действительно, это так. И объявляется первое место. Триумфаторы спартакиады команда Мегина Кангаласского улуса. И тут хочется отметить то, что по очкам Мегина Кангаласский улус лидирует во всех группах. Очень сильно выступили представители Заречного улуса. В их активе 31 балл. Хороший результат. Ну что ж, лидеры, тройка лидеров первой группы. На 3-й позиции Хангаласский улус, 77 очков. На 2-й позиции
команда города Якутска. В ее активе 34,5 балла. И победители первой группы — спортсмены Мегино-Кангаласского Улуса, в активе которых 31 балл. Действительно, да, вот спортсмены столичной команды вот показали потрясающий результат, 34,5, да, но все равно не стали победителями данной группы, потому что уж, ну, очень сильно выступили спортсмены из Мегино-Кангаласского Улуса. Еще раз поздравляем всех победителей и призеров, всех участников 21-й спартакиады по национальным видам спорта «Игры Манчары». Благодарим мы их за то, что они на протяжении 5 соревновательных дней дарили нам и вам, дорогие друзья, яркие впечатления от бескомпромиссной борьбы за лидерство в группах. И тут хочется отметить то, что судьи подчеркнули, что именно на этой спартакиаде спорных моментов было меньше, чем когда-либо. Если раньше обращались по 10 спорных моментов за один соревновательный день, то в этот раз их было в среднем по 2. Но действительно, работа судейской коллегии очень важна в любых соревнованиях, в принципе. И тем более на таких масштабных комплексных состязаниях, как «Игры Манчары». Более 200 людей обслуживали соревнования, это я говорю про судей. Их мы видели также и в начале трансляции торжественной церемонии закрытия. Ну что ж. Завершается самая волнительная часть — награждения. Все спортсмены получили свои награды, кубки, медали. Поздравляем всех триумфаторов, всех тех, кто дарил нам все эти 5 дней эмоции, держал нас в напряжении. Были действительно очень спорные моменты, когда до последнего момента было непонятно, кто же займет первое место, кто второе, кто завершит тройку лидеров. Ну, собственно, за это и мы любим спорт. И сейчас мы станем свидетелями спуска флага 21-й по счету спартакиады «Игры Манчары». Глава муниципального района Горный Улус Никита Викторович Андреев и лучшие спортсмены Горного Улуса Семен Борисов. Ну и в процессе, да, спуска флага игр будет участвовать группа людей, в которые входят участники наших игр, именитые спортсмены. И всю эту группу возглавляет у нас, конечно же, глава Горного Улуса Никита Андреев. Итак, флаг «Игр Манчары» спущен, дорогие друзья. Доверили это лучшим спортсменам Горного Улуса, среди которых Семен Борисов, Розанна Слепцова, Анна Павлова, Виталий Петров, Александр Кантоев и Кай Адамов. И флаг игр спущен, и, как я понимаю, он его пронесут, наверное, сейчас перед трибунами. Флаг игр Манчары, Гостяки. Сейчас будет пронесен перед трибунами. Ну как, группа почета, да? Торжественно мы этот флаг повесили. И по логике вещей, конечно же, также торжественно флаг был спущен.
Ну и в скором времени мы дойдем до огня наших игр. Игры Манчары в муниципальном районе Тактинский Улус Республики Саха-Якутия. Диктор только что объявил о том, куда же направится флаг спартакиады. Через 4 года он будет уже развиваться над Татинской землей. Ну и по традиции сейчас состоится церемония передачи флага. Если же 4 года назад флаг представители Верхневилюйского улуса вручили представителям Горного улуса, то сейчас хозяева 21-й спартакиады будут передавать флаг представителям Татинского улуса. Мы видим 2 делегации. Как говорится, пост дал, пост принял, да? Горный улус провел спартакиаду на высочайшем организационном и спортивном уровне и передает, ну скажем так, эстафету, да, Татинскому улусу. Возглавляет колонну Татинского улуса глава Михаил Михайлович Соров и лучшие спортсмены улуса. Самый торжественный и волнительный момент. Передача эстафеты. Ну и сейчас Никита Андреев, глава Горного улуса. Я думаю, именно он, да, будет вручать флаг. Мы видим, как лучшие, да, бывшие действующие спортсмены Горного улуса очень бережно складывают флаг игр. И сейчас они передадут этот флаг представителям, ну, делегации Татинского улуса во главе с главой Михаилом Соровым. 21-й спартакиады национальных видов спорта игры Манчары принимают глава муниципального района Татинский улус Михаил Михайлович Соров и делегация Татинского улуса. Итак, Флаг дорогие друзья, спущен, и Флаг. флаг передается, едет дальше. и мы видим, как Никита Андреев передает флаг Михаилу Сорову. Ну что ж, 22-я по счету спартакиада по национальным видам спорта игры Манчары через 4 года пройдут в Татинском улусе. Уверен, что уже идет, да, подготовка к этим соревнованиям в Татинском улусе. И впереди их ждет еще много-много работы. Действительно, работы предстоит много. В интервью для дневников игр Михаил Михайлович нам подробно рассказал, что там будут и новые объекты строятся, и готовится сборная улуса. В общем, предстоит работы много, и через 4 года, в 2025 году, увидимся в Этекеле. И звучит сейчас гимн Татинского улуса, и развивается флаг.
через 4 года на Через 4 года. В 2025-м. Да, Якутская Олимпиада состоится в Тактинском Улусе. Торжественная церемония передачи флага у нас состоялась. И хозяева 22-х по счету. 22-й по счету спартакиады. Получив флаг, будут продолжать готовиться. Ведь для проведения столь масштабных соревнований, конечно, нужна инфраструктура. Нужны новые объекты, может быть, реконструкция каких-то уже имеющихся объектов. Конечно же, это вопросы логистики, вопросы размещения спортсменов и гостей. Ну и, конечно же, организация самих соревнований. Предстоит большая работа, действительно. И делегация Татинского Улуса во главе с главой Михаилом Соровым, держа в руках заветный флаг спартакиады, удаляется. Пожелаем удачи Татинскому Улусу, удачи и успеха в подготовке к играм. И давайте прямо сейчас послушаем Анну Дичковскую. Это была заслуженная артистка Российской Федерации, артистка Государственного театра оперы и балета, одна из лучших золотых голосов горного улуса Анна Дичковская. И далее перед нами выступит лауреат международных конкурсов, артистка
театра оперы и балета, артистка оперы Прасковья Герасимова. Горный улуғыттан төріттәк чағыл хайрығы Прасковья Герасимова. Это была оперная дива, родом из Горного Улуса, Прасковья Герасимова. А далее перед нами выступит артистка театра эстрады, отличник культуры Республики Саха-Якутия, почетный гражданин села Бердигистях Горного Улуса Ольга Спиридонова Ника. Халжайга чагда кенелеме аласка кематара сыласка күпен мене санам тима горулайым дери тойду онно күтер санам яла ақтылғады үрдік жолым онно күтер санам яла ақтылғады үрдік жолым Баянайдах ройдугар барамадын бултбая күн айман ағықтын кеқаланын туруя кепем мене санам тима корунайым дыры дойдум онно күтер сақам яла ақтылғаным үрдік жолым онно күтер сақам яла ақтылғаным үрдік жолым Манна баллар көн туттар чулу жоммот Раиса, Августина, Тарахаппет, Данилаптар, Тусту голан Кандоевтар, Оргуйджу туогукап, Нарын далбар ходуттар, Сағалартан сарыннар,
Прекрасная песня в исполнении Ольги Спиридоновой «Ники». Ну и продолжается наша торжественная церемония закрытия игр на протяжении 5 дней на всех объектах села Бердигостях. У нас проводились состязания по 11 видам спорта. И сегодня на главной арене соревнований мы подводим итоги, ну и прощаемся с этими играми ровно на 4 года. Перед вами танцевальные коллективы РЛ, Кыталы и ансамбли села Бердигостях. Мы напомним, что мы 5 дней работали для вас в прямом эфире. Вы имели возможность видеть на 3 телеканалах прямые трансляции с открытия и со всех соревновательных площадок. Также, если вы что-то пропустили, можете подключиться к YouTube-каналу НВК Саха и также скачать приложение НВК Саха, где сохраняются все записи, всех трансляций, всех эфиров и, конечно же, дневников игры Манчары. Горный Улус прощается с играми. И как мы уже говорили, мы, собственно, видели церемонию передачи флага. Следующие 22-е по счету игры Манчары у нас примет Татинский Улус. И пока у нас музыкальная пауза, давайте немножко поговорим об Улусе. Территория Улуса составляет 45,5 тысяч квадратных километров, занимает южную часть центральной якутской равнины и имеет абсолютные высоты 300-400 метров. Улус расположен на Лено-Вилюйском водоразделе и граничит с Кобяйским, Вилюйским, Алекминским, Хангаласским, Якутским и Намским улусами. Ну и мы видим, как на беговую дорожку стадиона выходят талисманы игр. Это лось Тургун, первый талисман, который представляет легкую атлетику. Также бизон Берген. Он символизирует силовые виды спорта. И также цветок кырсада, цветок, растущий на лугах горного Улуса. Это символ красоты и грации, представляет стрелковые виды спорта. Как и обычно бывает, да, на церемонии закрытия масштабных спортивных соревнований, конечно же, скажем так, главную роль, да, играют талисманы. Всегда прощаемся мы с играми и, конечно же, с талисманами. На этих играх у нас сразу 3 талисмана, и сейчас они тоже будут закрывать нашу 21-ю спартакиаду игры Манчары. И хочется еще раз отметить магию чисел, которая сложилась в этом году. 21-я спартакиада в 21 году, в 21 веке. Действительно, магия цифр, очень интересное совпадение.
принесла она немало побед спортсменам нынешней спартакиады. Также, конечно же, были наверняка горечь, разочарование от поражений, но на то это и спорт, который закаляет характер. Думаю, эта спартакиада закалила характер не только спортсменов, но и всех организаторов, всех участников и гостей. Прощаются дети с талисманами игр. Прощаемся с талисманами игр Манчары в селе Бердигостях. Ну и мы приближаемся к самому волнительному моменту. Это мы говорим, конечно, о погашении огня. После того, как огонь игр, после того, как состоится погашение огня, да, мы уже официально, да, объявим, что игры Манчары в селе Бердигостях закрыты. И в этот момент мы говорим «до свидания» Лосю Тургуну, Бизону Бергену и Цветку Кырсаде. И огонь 21-й спартакиады игры Манчары в селе Бердигостях погас. Да, игры закрыты, дорогие друзья. И действительно, эти комплексные соревнования прошли на самом высоком уровне. 4 республиканских рекорда, множество эмоций от бескомпромиссной борьбы до последних минут, до последних секунд, до последних метров. И перед нами выступают артисты Легендей и Екатерина Корякина. Итак, дорогие зрители, завершается 21-я спартакиада игры Манчары. Заканчивается церемония закрытия. Давайте напомним триумфаторов этих игр. В первой группе первое место заняла команда Мегина Кангаласского улуса 31 очко. Во второй группе Чурапчинский улус 34 очка. В третьей группе первое место лучшими из лучших стала команда хозяев. Это Горный улус 44 очка. И в четвертой группе лидеры это Анабарский улус 80 очков.
Екатерина Корякина и Легендей, дорогие друзья, на такой красивой ноте. Торжественная церемония закрытия игр подходит к своему завершению. Ну и прежде чем попрощаться, конечно, хотелось бы, да, вот отметить, что прошедшие соревнования не дадут новый толчок развитию спорта в этом районе. И, конечно же, мы ждем новых побед. Дорогие друзья, специально для вас у микрофонов работали мы, я Власий Сергеев и Мария Павлова. И на этой торжественной ноте мы прощаемся с вами, желаем вам побольше побед, и любите спорт, занимайтесь спортом, физкультурой, и пусть будет много хороших моментов. Всего доброго. До скорых встреч! Благословляем вас на добрые мирные дела. Пусть силе вашей прибавится сила священной земли. Пусть изобилие и счастье во всем станет уделом вашим на 8 веков, на 9 веков. Пусть уста ваши не устанут вовек, да усилится ваш отцовский род, да умножится ваш материнский род. Слава и счастье, мир и любовь, жизнь и добро. Уруй! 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 На этом торжественная церемония закрытия 21-й спартакиады по национальным видам спорта «Игры Манчары» в селе Вертегестях завершается. Спонсоры трансляции 21-й спартакиады «Игры Манчары». Республиканская ипотечная компания «Якутский фонд недвижимости». Группа компаний «Колми». Сельскохозяйственный кредитный потребительский кооператив «Алмаз Кредит Сервис». Круглогодичный тепличный комплекс «Саюри». Сеть ювелирных салонов «Золотник». Вы молодая семья, ищете, где купить свое жилье? Тогда вам повезло. РИК ЯФН поможет вам получить дальневосточный